Доброе утро. Александр Сергеевич, ваше имя, отчество невозможно забыть, как великий писатель. Ну что, говорим сегодня про храп. Все ли люди храпят? Вообще, по статистике, 30% всего населения храпит, на самом деле. То есть это достаточно большая социальная проблема. То есть не только раздражает своего соседа, но и является предвестником такого страшного состояния, как синдрома обструктивного апноэ сна. Это когда во сне человек не дышит. Ой. И, соответственно, это стресс для организма, у него начинает давление подниматься, вес начинает расти, сахар крови может подниматься. То есть это достаточно серьезная такая проблема. Вот именно синдром обструктивного апноэ сна лечится. Но там достаточно такая, так называемая СИПАП-терапия, то есть это с маской пациенты засыпают, постоянное положительное давление во время дыхания, и вот это положительное давление, оно препятствует спадению. То есть это конкретно задержка дыхания? Это вот когда уже апноэ сна, так называемый. А сам храп, в принципе, лечится? Сам храп, да, то есть есть несколько видов воздействия на этот храп. В первой группе можно отнести такие общегигиенические способы: снижение веса, отказ от курения, от употребления алкоголя. Снотворные препараты тоже, кстати, вызывают храп. То есть если перед сном вы примете какие-то снотворные препараты, храп только усилится. То есть это все надо минимизировать. Из консервативных методов существуют различные приборы, такие как капы, то есть их надевают и нижнюю челюсть выдвигают вперед. То есть эффективность не очень высокая у этих методов, но кому-то помогает. А если человек просто устал, он может начать храпеть? Да, одну ночь и потом не храпит? Да, конечно, безусловно, это так называемый доброкачественный храп, то есть от выраженного переутомления это возможно. Ничего в этом страшного нет. Это норма, то есть к врачу бежать не надо? Нет, абсолютно не надо. То есть один раз похрапел, его можно локтем толкнуть, мужа или жену, она перевернется на бок и все у него пройдет. О методах воздействия. Давайте поговорим. Локоть работает. Работает. Если заткнуть нос человеку, который храпит, работает? Работает, но потом он, как правило, все равно начинает храпеть, то есть это кратковременно. А если взять подушку? Настя, не настолько критичные меры. Если посвистеть? То есть, получается, мы будем человека, он перестает храпеть, но когда он снова заснет, все возобновится. Мы сейчас говорим все-таки о взрослом храпе, а если рассматривать детский храп? Детский храп, он, конечно, должен насторожить родителей в первую очередь. То есть там бывают такие проблемы, как аденоидные вегетации. То есть это в носовом ходу миндалины, они закрывают просвет верхних дыхательных путей, и возникает храп. То есть если ребенок постоянно храпит, стоит, конечно, обратиться к врачу, к врачу, надо обследование. Александр Сергеевич, у нас подготовлено для вас небольшое испытание. Вы как специалист по храпу, уж простите, я вас буду называть именно так. Подготовили небольшое испытание. Угадай, кто храпит. У нас есть 3 звуковых эффекта, 3 звуковых отрезка, где кто-то храпит, и 5 вариантов ответа. Один из них, естественно, правильный для конкретного звука. Давайте послушаем и выясним, кто же это храпит. Итак, это может быть папа-кот, это может быть вахтовик, это может быть слон, это женщина или это собака. Я думаю, это вахтовик. Вахтовик. И такая забавная музыка на заднем фоне. Но все же вахтовики обычно ездят с чем-то музыкальным. Неужели это папа-кот? Давайте узнаем правильный ответ. Простите, кажется, я заснул. Это папа-кот. Папа-кот, да. Ну, ничего страшного. Я почему ответили же, потом второй раз реабилитировали? Я думаю, что поскольку мужчина озвучивал папу-кота, в принципе, можно засчитать. Возможно, он был вахтовиком, кто знает. Так, давайте послушаем второй отрезок. Вот это, наверное, вахтовик. Вот это на вахтовика очень похоже. Это не апокалипсис? Нет, Настя, именно то же самое происходит в твоей спальне, когда ты храпишь по ночам. Давайте узнаем правильный ответ. Я знаю про тебя все. Специально меня подставляешь. Я так и знал. Если честно, думал, что слон вообще не храпит. Пациенты просто отменяют запись.
не может отличить Ну слова. подожди, но человек, который занимается лечением людей, он не должен распознавать животных. Это все нормально. Подстава. Но, можно реабилитироваться на третьем отрезке. Давайте послушаем его. Мне кажется, легче не становится. Вы специально так сделали. Забавная игра. Спасибо нашим продюсерам и нашему шеф-редактору. Ура. Ну, я думаю, тут в любом случае Это человек. человек уже Так, проще. отлично. Осталось женщина или мужчина, да, определить. Ну, давайте будет женщина. Так, ну давайте посмотрим правильный ответ. Угадал. Хоть что-то я угадал. Это женщина, над которой издевается мужчина. Обожаю свою работу. Александр Сергеевич, спасибо вам большое, что заглянули к нам сегодня. Ну, конечно, здорового сна всем пожелаем и никакого Да, храпа. конечно. Спасибо большое. Всего доброго. Вам спасибо.